Привет. В общем, такая тема. Приехал с работы, сзади мужичок ехал, говорит: слушай, у тебя габариты задние не горят. Подсветка номера горит, а габариты задние не горят. Я думаю, блин, что такое? Накинулся сразу в предохранитель. Ну, вот они где. Это Гранта Фл. Ну, лифтбэк получается. Под пленкой. В общем, все целое. Сидел, думал, думаю, ну в чем же причина, ё-моё. Предохранители целые, к официалам ехать не хочу. Думаю, насколько они машину закроют. Думаю, дай на шару проверю лампочки. И, короче, обоим лампочкам капсда пришла. Бывает же.